Касается э, семьи молодежи и спорта, ответ по поводу создания ДЮСШ, по-моему. Вопрос идет, э, просим дать информацию, каким образом создается школа, идет выдержка из э, нормативного документа, причем просто вырванная из контекста, Ставленное, ну, пожалуйста, подпишитесь, если у кого э, хватит мозгов, да, дойдете до этих нормативных актов и поймете, что-то на самом деле необходимо делать. Я думаю, что те люди, которые обращаются, они умеют читать законы, нормативы и так далее. Пригласите их к себе, расскажите им, если у них нет э, возможности прочитав э, нормативный акт, закон, понять каким образом на самом деле создается та самая Дю США, но каким, какая проблема в том, чтобы пригласить такого человека к себе? Точно так же, если у нас обращается гражданин в районную администрацию, насколько я понимаю, наши окрымые юридичные особы, они тоже являются структурными подразделениями администрации. Пишет житель Дальницкого района о том, что он хочет получить такую-то услугу, или спрашивает о такой-то услуге. Ответ ему готовят, опять же, за моей подписью, за подписью Лозового, приблизительно такой. Для получения ответа на ваш поставленный вопрос, просим вас обратиться, да, либо в управление э, освиты, либо в управление социальной защиты и так далее. Управление социальной защиты, как и управление образования, структурное подразделение администрации. Если человек обратился к нам в администрацию, то он, соответственно, обратился и в ваше структурное подразделение. Поэтому нет никаких проблем связаться с этим человеком, найти его и пригласить его не в ответе на тот запрос, который он просит, а уже объясняя, рассказывая ему про проведенную...